Очень радостно, что к нам присоединилась наша дорогая, любимая, всеми глубоко уважаемая Мария Валерьевна Вербицкая. И слово предоставляется ей. Dear friends and colleagues, it's not an exaggeration to say that I'm happy to be here. I'm happy to be with you. I'm happy to see umbrella members. I'm happy to see columna teachers. We have met, but I'm afraid it was rather long ago. It's not my first visit to columna. I think it's a very pleasant, cozy, nice town with very nice people. It's really, you know, heartfelt, something from there. And I was happy to return today. I was hoping to have 2 days in Коломна and to see all Коломна attractions and to enjoy пастила, whatever it is in English, you know, because it's not marshmallow, you understand, it's something different. Пастила is пастила. And Коломенская, пастила from Коломна, is something absolutely special. But I'm happy that at least I succeeded in coming today and giving a talk on the speaking part of the Russian state exam. So I suggest that we call our единый государственный экзамен, we call Russian state exam because it is state exam, it's based on the state standard. The school curriculum, school programs, and so on. And it's really a very important exam, and it sounds much better than ЕГЭ or something like that. And of course, we shouldn't call it unified exam. It's a kind of a translator's mistake, which is now, well, this collocation is used everywhere, but it sounds very bad and it's not English at all. So, okay, what shall we speak today about? Right. We'll discuss performance testing and speaking skills. We'll discuss Russian state exam speaking paper or speaking part. Even if it is speaking, it can be called a speaking paper. Устная часть, да, говорение, and so on. And we'll discuss the scoring of it, because we should understand what we should prepare school children for. And, okay, so if we start with speaking as a skill, and if we try to compare it with what we are doing in other spheres, what I'm trying to do now is to show to you that there's nothing to be afraid of. We are already well versed in preparing our students for the written part of the Russian state exam, including the part in which they are supposed to write a letter, an informal letter, and a kind of an essay. And actually, if we start discussing speaking, still very strange. It's not what it should be on the first line. But it's okay. Still, what we will require is some contents, решение коммуникативной задачи, we call it in Russian. We'll look for fluency, because it is speaking. We'll look for some kind of accuracy, not the same as in writing, you understand, especially still since it will be spontaneous speaking. Speaking with a very little preparation and no sheet of paper to make notes on. And accuracy is connected with vocabulary and grammar range. And, of course, interaction. But in our situation, when we have so many examinees and when we have so few interlocutors and scorers, unfortunately, I'm afraid what we're facing now is the possibility of an examination without an interlocutor. And it will be a completely new model.
It will be a computer-based test where an examinee will interact with a computer. That's a new approach. There may be some pitfalls connected with it, but our experience with the speaking part in the ninth form examination shows that perhaps it is better to organize an examination without an interlocutor than to have not very well prepared interlocutors, not enough interlocutors, and a lot of problems, especially if we remember that this is really Russian state exam is a really high stakes test because so much depends on the results. School leavers to enter a university, to enroll in a university, have to pass with very good marks, with very high marks. And you understand that the amount of complaint letters of all kinds will be great if the interlocutors are not good enough. There are many reasons for making it. Let me check it. Yes. Problems in speaking part implementation. When we had speaking part in our experiment with the Russian state exam in the years 2005-2008 was that we had time limit of 6 hours. You remember that an examinee, we couldn't, detain an examinee in the examination room or in the examination facility for more than 6 hours. Then a lot of problems with technical equipment, not enough, not good quality and so on and so forth. And the last, but not the least, human resources, interlocutors and markers. And we had all these problems when we didn't have many examinees, because it was an experiment. Not all the regions took part in the experiment, not all the schools, not all the children, and so on and so forth. And the new national standard of 2012, Федеральный государственный образовательный стандарт старшей школы 2012 года, stipulates that the exam in foreign languages will become mandatory for all school leavers. Обязательный экзамен для всех. And we'll have, instead of 70,000 examinees that we are having annually now, we'll have 700,000 examinees. It's impossible to have enough interlocutors and markers, even if all the teachers of English will become interlocutors and markers. So the computerized based test becomes, I'm afraid, the only possibility to meet the demands of the future. At the moment, with 70,000, it's okay. We could cope with it. But with 700,000, it's absolutely impossible. The new concept of the examination was published as an article in our journal «Иностранные языки в школе», 2013 год, номер 9. The names of the authors, the names of the researchers and methodologists who created this new model are very well known to you. So your humble servant here, Карина Степановна Махмурян, Виктор Николаевич Симкин, Елена Николаевна Соловова, who has just made her presentation before you. So you know all these people, and I very much advise you to read the article, because, you know, to understand the philosophy behind the examination, you need many more details that it's possible for me to give to you now.
to create this new problem, we had to solve quite a number of methodological problems. May I speak in Russian now? I think I have given some sample of what I can do in English. Now I have to prove that I can speak in Russian. Because there are things which are better explained in Russian and we need Russian methodological terminology. Here it's different from English terminology. Научно-методические вопросы. Формат заданий. Вот какие задания отвечали бы требованиям к тестам по говорению, по устной речи, с одной стороны, а с другой стороны были бы возможны в ситуации без экзаменатора-собеседника в компьютеризированном экзамене. Затем, уровень сложности экзамена. У нас ведь пока экзамен остается по выбору, да? Он необходим только тем, кто собирается поступать в вузы, причем вузы, требующие сертификат по английскому языку. Поэтому найти вот это соотношение уровней, ну, хотя бы так же, как в письменной работе, где все-таки у нас есть базовый, повышенный и высокий уровень, и задания базового и повышенного вместе, они составляют 60-65% работы. А вот на этот верхний уровень там всего остается 35%. Очень важный вопрос. Спонтанная речь или временно подготовка? Вспомните, какой экзамен у нас был в ходе эксперимента. У нас 10 минут дети сидели в аудитории для подготовки. Да? Они могли сделать какие-то заметочки, они выходили с этими листочками, некоторые целый текст писали, и потом его с трудом воспроизводили на экзамене. Мы все понимаем. Говорение – это все-таки спонтанная речь. Согласитесь. Правда? И поэтому мы пришли к выводу, что мы не даем время на подготовку. То есть мы даем минимальное. У нас будет 1.5 минуты на ознакомление с заданием, все в равных условиях. Все в равных условиях. Самое главное, конечно, это вот то, что не даем бумажки и карандаша. Есть опора, есть план ответа, есть визуальная опора. Вы сейчас увидите все задания, а может быть кто-то уже успел посмотреть на сайте ФИПИ. Нет, опора будет только на экране. Это компьютеризированный тест, опора будет только на экране. И, наконец, последнее, что надо было разработать и апробировать, и обсудить, это критерии оценивания, которые тоже чрезвычайно важны, и где особенно в первые годы, с одной стороны, нельзя их слишком усложнять, потому что нам надо все равно научить довольно много экспертов для обеспечения экзамена. С другой стороны, они должны объективизировать оценку, они не могут быть слишком такие волатильные, то, что называется, да? Итак, я представлю вам задание устной части. Я не проверяю, кто смотрел, кто нет. Мне просто будет легче понять, насколько глубоко, так сказать, надо или широко брать материал. Помашите мне ручкой, кто смотрел демо на сайте. Это не так... меньше даже половины. Да, демо вот устной части на сайте, меньше половины. Но мне важно, я не обязаны, пока висят проекты. Вот когда в начале, в первых числах ноября появится уже демо-версия, то, конечно, мы все, такая утвержденная все демо-версия, спецификация, конечно, мы должны будем внимательно ее изучить. Итак, первое задание, это задание базового уровня, это чтение фрагмента текста. Вот просто чтение вслух. Чтение фрагмента научно-популярного или информационного текста, стилистически нейтрального. Мы постарались сделать это задание коммуникативным, потому что оно начинается так. Представь себе, что ты делаешь проект с другом, ты нашел интересный материал, ты хочешь прочитать этот кусочек текста своему другу. То есть оно коммуникативно, оно аутентично. Я не знаю, как... Вот скажите, пожалуйста, согласны, что надо бы чтение проверять? Кто согласен? Значит, так, да, примерно половинка на половинку. Может, кто-то так в хезитации
пребываете, да, пауза хезитации. Но вы знаете, вот вузовские преподаватели скажут, ну невероятно, когда приходят студенты, да, и не могут прочитать текст вслух. И это жизненный навык, потому что на самом деле, вот, вы знаете, мы не будем говорить про переводчиков и языковедов, которые должны читать на своих иностранных языках, они не очень часто читают, надо сказать, вот вслух-то не очень умеют. Но учитель придет в школу, какой он учитель, если он не может текст прочитать детям, правда? Вот. А если даже говорить про другие специальности, на научных конференциях-то, свободно, так как мы с вами можем выступить на научной конференции на английском языке, математики-то даже самые хорошо обученные не выступают, у них все-таки есть свой текст, правда? И они в основном математики, биологи, медики, экономисты-то вообще и читают, поэтому это не придумка какая-то, это жизненно необходимый навык. Мы как-то ушли от него, вот в коммуникативистику качнулся маятник так, и мы от этого ушли. Но дошли прямо до геркулесовых столбов. Что нам? From the bottom of my heart. Да, да, конечно, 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 читала, да, from the bottom, да, я даже не могу лезнуть, у тебя больше артистичных способностей, да. Что мы здесь, что нам нужно, какой продукт мы хотим получить, собственно, внятное выразительное чтение, которое легко, без сбоев коммуникации воспринимается со слуха. Вот, собственно, не бог весть что. Когда мы говорим о фонетической стороне речи, мы с вами выделяем сегментный уровень, сверхсегментный уровень, да, сегментное произношение звуков, слов, ударение словесное внутри слова. А на сверхсегментном уровне паузация, деление на фразовое ударение, тон и его движение. Мы можем по-разному называть эти вещи, мы можем, так сказать, более мелко сделать. Но это главное, что нужно. Мы сейчас не будем в теоретическую фонетику вдаваться, а будем говорить с практической точки зрения. Вот теперь скажите мне, пожалуйста, что нам, что производит большее впечатление аутентичной речи? Вот когда у нас без сверхсегмент, правда? Вот да, да, уже поняли даже, что я хочу. Конечно, сверхсегмент. И значит, при чтении мы будем больше обращать внимание, при оценивании на сверхсегмент. Почему? Да потому что, во-первых, сейчас все-таки практически во всех языках ушли уже от такого придерживание стандарта, вот sticking to the standard, да? Вот RP, знаменитое английское, оно живет больше в России, чем где бы то ни было, потому что нас так учили, особенно старшее поколение, мы так учим студентов, мы этого требуем и так далее. А на самом деле STR English, который гораздо разнообразнее на сегментном уровне и так далее. Но есть вот некая мелодика речи, характерная для каждого языка, а мы же с вами говорим об иностранных языках, у нас 4 языка, да? Еще нам пытаются вменить китайский, финский и итальянский. Пытаются, борются за то, чтобы ввести в ЕГЭ, да. Но пока 4, да. Нет, я сказала, что китайским я уже вряд ли. Нет, при всем, так сказать, энтузиазме и авантюризме моей натуры, я уже за китайский язык я уже не возьмусь. Так вот, коллеги, возвращаясь. Кроме того, давайте согласимся с тем, что паузация, деление на синтагмы, отражает понимание. Вот если ребенок текста не понимает, он обязательно нам паузы расставит где-то, что-то мы услышим, да? Или он фразовый глагол нам разделит, либо вот всякие такие вещи, они отражают понимание. Поэтому здесь даже вот меня прям так и подмывает написать статью, некогда только, мыслей много, а писать некогда. Написать статью о том, что техника чтения, ведь как все, методисты учат меня, я у них учусь, я филолог классический, классический в том смысле, что вот филфаковский такой филолог, лингвостилист, а методики училась на ходу, значит, что техника чтения – это навык. Вот я не уверена, в этом навыке очень много от умения читать.
И если у вас нет умения читать, понимания текста, то и навыка не получится. Механически нельзя. Итак, мы читали небольшой текстик. Текстик, ну вот буквально, знаете, там, до, меньше, ну там может быть два абзаца, может быть даже три абзаца, но вот это до 1000 знаков, включая пробелы, то есть это совсем маленький кусочек. И просто по содержанию доступны, разнообразные по содержанию и так далее. Когда мы подойдем с вами к оцениванию, то здесь будет очень важный момент. Вот скажите, пожалуйста, во сколько баллов вы бы оценили такое задание, имея в виду, что мы с вами еще на берегу сейчас со чтением-то. Мы забыли уже, как читать. Ну, наверное, 6. Из 20. У нас на раздел есть 20 баллов. Правильно, правильно. Вот кто посмотрел уже на сайте, да. Значит, мы решили, что мы чтение вот на данный момент... В 2015 году оцениваем в 1 балл. 0 и 1. Мы не будем лишать детей возможности успешно сдать устную часть. Пусть она сдается успешно и хорошо. Вот, и 0-1, но надо приучать. Мы можем потом. Вообще, коллеги, надо привыкнуть к мысли, что экзамен, как и система образования, это развивающаяся структура. Вот меняется что-то в самом образовании, в том, как мы с вами смотрим на иноязычную коммуникативную компетенцию, что мы выносим как бы на первый план, какие задачи мы ставим на данный. И экзамен будет меняться. Экзамен должен проверять то, что заложено в целях обучения, а не что-то другое. Поэтому, пока мы не привыкнем и не восстановим наше искусство чтения, давайте вот 0-1. Исходим из того, речь воспринимается, вот носитель языка, слушая текст, поймет, мы-то с вами все поймем. Да? И когда нам студенты, а нам студенты на первом курсе факультета иностранных языков читают слово «skiens», угадайте, что за слово? Science. А он думал, что это так, skins, это читается. Понимаете? Вот я говорю, дошли до геркулесовых столбов в чтении. Вот. Вот, так сказать, воспримется, не воспримется. Вы посмотрите на критерии, у нас будут еще возможности обсудить это. На второе задание. Нет, сразу ищем задание второе. Вот, да. Задание второе – это тоже задание базового уровня. Но оно уже совсем другое. Это то, что мы для себя назвали условный диалог-расспрос с вербальной и визуальной основой. И у нас будет... Следующий слайдик покажем, да, чтобы было понятно. Мы даем какую-то визуальную опору. Вот турпоездка или языковой центр, или даже магазин что-то купить. Вот что-то такое, ну, так сказать, для красоты больше, честно вам скажу. И для того, чтобы какой-то стимул просто был. Тем более, что мы теперь знаем multiple intelligences. Вот если у ребенка там ему нужен визуальный стимул. И даем задание, делаем, стараемся сделать его коммуникативным. Вы думаете о том, чтобы посетить этот город, и по телефону хотите получить больше информации. Через полторы минуты будьте готовы задать 5 прямых вопросов, чтобы узнать. И следует 5 пунктов, 5 опорных моментов, о которых надо задать вопрос. Задание базового уровня, поэтому на самом деле все, что здесь требуется, это 5 грамматически правильных вопросов. Оценивая эти вопросы, мы будем с вами обращать внимание на правильность вопросительной формы. Конечно, на видовременные формы глагола в английском языке без этого никуда не уйдешь, правда? И мы с вами, наверное, можем пренебречь артиклями, prepositions и так далее, вот такими мелочами, потому что нас все-таки здесь что волнует, да результат какой? Мы хотим получить 5 вопросов, которые будут понятны, найдут отклик, и на них будет получен адекватный ответ.
Вот то, о чем так много говорят, приехали наши туристы, а их не селят в отели, да? Самые простые жизненные ситуации. А можно вопрос? Да. Что имеется в виду под понятием direct questions? Да. Direct questions – это direct questions. Это прямые вопросы. Ну, например, первый мы с вами должны спросить «What are the dates for departures?» Да? Мы можем спросить «What are the hotel facilities?» или «What facilities does the hotel provide?» или что-то, что нам… То есть мы не имеем в виду любой тип вопроса, но, коллеги, вам и это будет, так сказать, прописано в пособиях и в учебно-методических материалах, такой выход из положения, такой вопрос, what about, а дальше подставляется все, что угодно, не проходит, да? Так сказать, это не годится, это нас не устраивает, потому что мы уже слышали от армии репетиторов, ой, какое хорошее задание, я в 2 минуты научу, вон у меня будет все, а вот и баут, не катит. Jerry, a new word for your Russian dictionary. Вокабуляр, будем расширять вокабуляр, да. Простите, можно вопрос? Конечно. Мы вчера с детьми вот это задание прорабатывали. Да. У меня группа есть. Вот сразу начинаем с вопроса. Не надо, да, преамбулы? Нет, преамбулы не будет. Почему не будет преамбулы? Потому что у нас будет экран. Я вот об этом еще скажу, познакомив с заданием, еще чуть-чуть про формат скажу, да. Будет экран, где будет сначала вот это, а потом будет та же картинка Question 1, dates for departures. Вопрос. Второе. Hotel facilities. Вопрос. И так далее. Потому что здесь не предполагается ни представляться, ни знакомиться, ни говорить никаких, так сказать, вежливостей. Да, мы понимаем, что мы убираем отсюда социокультуристы. Мы понимаем это, коллеги. Но, к сожалению, вот так, чтобы и богатые, и здоровые, и красивые, не получается. И давайте придерживаться главного правила тестологии вообще и языкового тестирования, мы должны понимать, что мы проверяем. Что мы проверяем? Базовые навыки. Задать грамматически правильный вопрос. И, конечно, здесь проверяется лексика, потому что мы уже апробации-то проводили. И вот, казалось бы, уж сколько у нас этого шопинга в учебниках? Во всех УМК школьных есть магазины с начальной школы. Не могут сказать what's the price или how much does it cost. How much price? What price? Вот все, любые, так сказать, вот вариации вокруг слов cost и price, но выстроить это никак ребенку не удается. Можно еще вопрос? Да. А вот could you please tell me about the prices? Или I would like to know the prices. Нет, прямой это не является прямым вопросом. Это не является прямым вопросом. Вот боюсь вас... Да. I'm just wondering, would you be so kind as to tell me? Could you tell me, please? И все время, которое отпущено... Не забывайте, что у нас компьютер ведет запись, и у вас на экране время подготовки, а потом время ответа. И вы должны в это время уложиться и так далее. Третье задание. Посмотрим, да? Третье задание – это тоже задание базового уровня. Это монологическое и тематическое высказывание с опорой на вербальную ситуацию и визуальную информацию. Мы предлагаем ребенку... Дай следующий слайдик, да, потому что я все расскажу. Нет, еще один, Лен. Ладно? Еще один, чтобы мы посмотрели. Предлагаются 3 фотографии. Ребенок выбирает сам, какую он будет фотографию описывать. Коммуникативная здесь задача включена прямо в коммуникативную ситуацию. Представь себе, что во время поездки в каникулы ты сделал эти фотографии. Выбери одно фото, чтобы рассказать о нем другу. Значит, вот надо выбрать фото. Реально ребенок должен кликнуть, там клавишки он должен кликнуть, и тогда у него уже останется одно фото, чтобы внимание не рассеивалось, у него останется одна фотография. И задание следующего рода. 1,5 минуты
во всех заданиях полторы минутки на подготовку. Через полторы минутки надо рассказать, когда сделана фотография, кто что на фотографии, что происходит, почему решил вот это фото сделать и почему решил показать другу. Немножко вот такой личностно-оценочный момент включен в коммуникативную задачу, почему ты решил показать другу. Значит, фактически, коллеги, это классическое задание описать картинку, правда, которое мы с начальной школы начинаем. Очень понятные 5 опорных пунктов, очень понятные и такие достаточно простые. Вот здесь вот давайте вспомним, а что у нас с объемом монологических высказываний в устной речи? Вот вы бы считали, что на высший балл, и это задание мы, конечно, уже будем аналитически оценивать, так как вот мы с вами привыкли, потому что чтение мы с вами сказали как 0,1 и оценивание холистическое. Мы не ставим там 0,1 за звуки, 0,1 за паузы, 0,1 за что-то. Мы смотрим, да, воспринимается, то есть, и там расшифровано в критериях, что значит легко воспринимается. Деление на синтагмы, паузация правильно, ударение фразовое правильно, в произношении слов там не больше определенного небольшого числа там допускается, чуть-чуть, ну мы должны допустить чуть-чуть, мы же понимаем, что идеально нет ничего идеального под солнцем и под луной. Вот. Вопросы мы оцениваем тоже, каждый вопрос в 1 балл. И здесь главное, повторюсь, здесь главное правильность грамматической формы вопроса. Вот вопрос, если это общий вопрос, то значит порядок слов такой, если это специальный вопрос такой, если это вопрос разделительный, ради бога. Ну, альтернативный вряд ли все-таки на нашем материале, но мы не будем за это наказывать. Если ему придумался альтернативный вопрос, то ради бога. Важно только, чтобы он по содержанию попадал туда. Понимаете? А вот задание 3, описание картинки, мы будем оценивать аналитически, по привычным нам критериям решения коммуникативной задачи, организация высказывания, языковое оформление. Я покажу сейчас критерии, и мы их поподробнее обсудим, поскольку это аналитическое. Да? Но в целом мы должны с вами понимать, что это классическое, простое задание «Опиши картинку». А вот теперь скажите мне, пожалуйста, на высшие 3 балла за содержание какой объем вы бы ожидали? Вот сколько фраз вы бы ожидали? Да, уже Лена подсказала, подсказка. Но в нашей культуре это допускается. Да? Мы считаем, что подсказка – это проявление коллективизма, дружелюбия. Вот все один за всех, все за одного. Это да. Это вот в первые годы сотрудничества, широкого сотрудничества международного, в первые годы перестройки, когда у нас на факультете Светлана Григорьевна организовала программу с американцами, у нас очень хорошая была программа с американским университетом с двойным дипломом, то самым трудным моментом был момент списывания и подсказки, потому что наши отношения, отношения российских преподавателей и отношения американских преподавателей было совершенно различным. Да. И нам очень трудно в тот... Мы уже много читали и сами писали про межкультурную коммуникацию, но когда с этим встречаешься, сталкиваешься в жизни с какими-то такими ситуациями, это воспринимается совсем по-другому. Так что не страшно. Лена, все тебе признательны, и даже я не буду ругать. Значит, коллеги, мы с вами все-таки должны помнить, что у нас там во ВГОСах написано, в школьных и так далее. Не забываем, что это 11 класс, да? Что это у нас базовое задание, но ведь это уровень B1 общеевропейский, все равно нам предписано довести их до уровня B1 всех в общеобразовательной школе.
Но у нас со второго по четвертый класс у нас по 2 часа, потом у нас по 3 часа. Часов-то достаточно много, наверное, учебники надо просто выбирать и как бы вот мотивировать детей. Но это тема отдельного разговора. Значит, вот мы посчитали так, что у нас должно быть в среднем по 3 фразы на пункт плана. Я подчеркну в среднем. Понимаете? Можно 2, можно 1, но добрали в другом месте где-то. То есть все-таки нам хочется иметь, ну уж где-то, да, 12, абсолютно, 12-15 фраз. Почему еще я так говорю 12-15? Почему я не говорю строго 15 фраз? Точек-то нету, а паузы-то могут быть где угодно в спонтанной речи. Поэтому мы должны понимать, что спонтанная речь – это особое явление. Но все-таки прикидывая, мы видим, то есть если у нас ребенок раскрывает каждый пункт в одном предложении, он, скорее всего, 1 балл по содержанию получит, правда? Хотя бы по 2 предложения нам надо, чтобы вот набрать на 2, и хотелось бы по 3 в среднем предложении, вот где-то 12, не меньше, 12-15, для того, чтобы поставить ему 3. Значит, смотрим, 3 балла по решению коммуникативной задачи. Коммуникативная задача выполнена полностью. Содержание полно, точно и развернуто, отражает все аспекты, указанные в задании. В среднем не менее 3 фраз по каждому пункту. Скажите, а где мы найдем эти аспекты? Как мы узнаем, он полно аспекты открывает и раскрывает или нет? Где спрятаны в задании аспекты? 5 опорных пунктов. 5 опорных пунктов, да? Раскрыл он нам это все или нет? Ну вот, если он 1 аспект не раскрыл, а все остальные достаточно полно, или наоборот все, но в каждом что-то немножко не договорил, что нам хотелось бы 2 балла, и, наконец, 1 балл, 2 аспекта не раскрыты, а если уже 3 аспекта не раскрыты, получается, что он выполнил меньше 50%, значит, это 0 баллов по этому критерию. Понятно, да? Я думаю, разумно, и так оно, в общем, бьется, как бы оно соответствует нашему письменному и так далее. Так, следующий слайдик нам, пожалуйста. Что там у нас? Да, у нас, конечно, есть дополнительная схема оценивания, коллеги, как всегда, для нас опора, чтобы нам легче было. Тем более мы все это оцениваем со слуха, коллеги. У нас же скриптов-то ответов не будет. Поэтому дополнительная схема очень важна, чтобы мы могли свои там плюсики, минусики, знаки вопроса, что-то такое для себя ставить. И, соответственно, вынесены 5 аспектов, вот эти 5 пунктов плана данного ребенку. Итоговый балл за решение коммуникативной задачи 3. Организация. Вот это вот, коллеги, очень сложный момент. Потому что спонтанная речь, конечно, наименее организована. Но ведь она идет по плану, и это монолог, не диалог. Поэтому некоторая организованность должна в этом ответе, вот в этом высказывании присутствовать. Какая организованность? Ну, по классике, нам нужна вступительная фраза, да? Нам надо, чтобы он все-таки сказал, вот, либо обратился к другу, я решил показать ей, I'd like to show you this photo, или что-то такое, да? Да, или this is the photo of my friend. Что? Он должен обратиться к другу все-таки. Он может обратиться к другу, а может сказать просто this is my photo. Понимаете, вот не на военном заводе, как там, Светлана Григорьевна, ты у нас... Я спросил, там последний пункт, почему вы решили показать фотографию другу? И они вчера, ребята у меня отвечали. Кто-то говорит, я решил показать тебе эту фотографию. Ради бога, я решил показать другу, я решил показать тебе. Не имеет значения, не имеет значения. Это такой вот уж очень формализм, понимаете? Важно, чтобы он мог сказать что-то, чтобы он понимал, что от него требуется, и мог на эту тему что-то сказать. Вот. Значит, итак, вступительная и заключительная фраза, да? Ну, а заключительная фраза какая может быть? Да даже если он скажет «that's all», уже спасибо, хорошо. Понимаете? Или «that's all that I wanted to tell you». Ну, уже просто. Да, мы уже аплодируем. Вот. Что-то такого рода.
почему это еще важно, коллеги? Потому что ну, нам же тоже, как экзаменаторам, нам надо понять, где заканчивается высказывание, правда? Ждать нам там чего-то еще, или уже больше ничего и не ждать. Ну и, конечно, вот такая все-таки логичность, которую на самом деле обеспечить очень легко. Для этого что надо делать всего-навсего учащемуся? Следовать плану. Вот есть у него план, правда? Вот он уже выстроен определенным образом. Очень часто ребята спрашивают, а если я хочу вот сначала там пятый пункт, а потом третий, а потом второй? Ну, голубчик, ты же сам запутаешься. Что ты сказала, а что ты не сказала, ну что ж самому себе голову-то морочить. Понимаете, гораздо проще идти по протаренной дорожке, не дураками для тебя проложенной, и получить просто в качестве совета, так сказать. Но если уже говорить о подготовке экспертов и об оценивании, если ребенок перескочил, но все сказал, конечно, мы наказывать его не будем. Мы не будем его наказывать, но учить его мы будем идти по плану. Потому что это обеспечивает для него больший шанс на успех. Ну и языковое оформление высказывания, максимум 2 балла, конечно, это важный такой момент, который мы не можем упускать. Мы понимаем, что это спонтанная речь, мы допускаем там определенное количество ошибок, все, но все-таки мы не можем позволить говорить бог знает что, правда? И, конечно, вот это вот баланс fluency и accuracy, который всегда для нас является проблемой. Мы должны понимать, что некий баланс все-таки здесь должен быть. Так, и следующий слайд, пожалуйста, Леночка. Да. И, наконец, четвертое задание. Это задание высокого уровня сложности, потому что оно и когнитивно гораздо сложнее, чем предыдущее. На первый план задания 3 и 4 очень похожи, потому что там дана фотография, здесь даны две фотографии. И здесь, и как бы даже вот начало, да, дайте краткое описание фотографии. Action location. Что где. Да? Скажите, что общего между этими картинками или фотографиями, в чем они различаются. Ну, по отношению к этим картинкам, скажите, какой из концертов, представленных на фото, вы бы предпочли. И, наконец, почему. Да? Естественно, если там будут другие фотографии, вопрос может быть другой. Да? Какой образ жизни выбрали, какой там стиль обучения, какой там, не знаю, что. Да, да. Зависит уже от самих картиночек. Значит, при внешней схожести заданий, дорогие коллеги, конечно, это сложнее. Потому что подумать надо увидеть это общее различие. И надо найти слова и грамматические структуры, чтобы выразить это. Поэтому это задание высокого уровня, и, может быть, не всех учащихся надо на него даже и ориентировать. Так же, как мы говорим, что вот наша С2, если плохенький ученик, ну, может, ему лучше все остальное хорошо сделать, а уже каля-маля не рисовать в этом задании. Бог знает что, эксперты знают, что иногда мы получаем какие эссе. Так и здесь, наверное, так. При этом задание 3 и задание 4 оцениваются одинаково по 7 баллов. Вот 7 баллов и 7 баллов. Вы знаете, распределение баллов и вот эту вот саму систему как бы ранжирования, ее можно обсуждать, ее можно будет... Почему? Много было голосов при всех обсуждениях, не дать ли побольше баллов за задание высокого уровня. Но, вы понимаете, мы должны уравновесить баллы так, чтобы все-таки у нас базовые задания весили больше, чем задания высокого уровня. Чтобы у нас была... Мы, может быть, придем к другой разбаловке. Но давайте начнем, посмотрим, что будет получаться, как будет получаться и так далее. Здесь еще есть такой момент. Если давать больше баллов, то надо было делать отдельные критерии. 4 сета критериев, вот
Даже при том, что там оно холистическое, это очень много. Это очень много. Не забывайте, что нам же придется выступать в роли эксперта, все это оценивать, этими критериями, так сказать, пользоваться. Значит, они должны быть наиболее удобны. Поэтому пока вот в таком вот виде. Пока в таком. 1, 5, 7, 7. Вот считаю, Ирина Ивановна, давайте. 1, 5, 7, 7, 20. 20. Теперь, наверное, самое интересное и, может быть, неожиданное. Значит, Министерством образования и Рособрнадзором принято решение о том, что устная часть является обязательной по выбору. Что это означает? Это означает, что если экзаменуемый решает выбор, он имеет право писать только письменную часть. Это его выбор. Но максимум баллов, которые он получит, 80 баллов. Если он хочет получить больше 80 баллов, он должен сдавать устную часть, которая ценится в 20 баллов. Мы только что с вами посчитали. И тогда у него есть возможность выйти вот на балл выше 80. Вы знаете, здесь вот здравый смысл решения детей, решения родителей. Я думаю, что мы с вами не должны... Вот, будь мы учителями, экспертами, консультантами, репетиторами, не побоюсь этого слова, мы не должны влиять на мнение детей и родителей, это их выбор. Потому что, конечно, устная часть – это дополнительный стресс, это время, это вот, понятно, да, это психофизиологические затраты там, и как угодно это считайте, это их решение. Возможно, многим детям вполне достаточно баллов в пределах 80, если они там собираются не в высшую школу экономики, МГУ, МГИМО, а вот какой-то хороший, крепкий вуз среднего уровня им вполне достаточно. Что касается минимального балла, который у нас много лет держался на уровне 20 баллов, помните, да? То есть это вот нижняя граница, вот ниже 20 вуз не имеет права взять на обучение студента, если у него ниже 20, а в этом вузе требуется сертификат ЕГЭ по иностранному языку. Мы с вами далеко не математики, но мне кажется, мы можем легко предположить, какой у нас теперь минимальный балл. 22. 22. Добавили всего 2 балла. Да? Добавили всего 2 балла, и минимальный балл 22 – это очень гуманно, это вполне проходимый порог, и абсолютное большинство сдающих у нас... Ну, вы понимаете, а зачем? У нас слишком разные вузы требуют сертификат по иностранному языку. Мы понимаем, что если у ребенка 35, он не пойдет в МГИМО. Понятно, да? Но это даст ему возможность поступить в другой вуз, где язык не так важен, где, так сказать, ну и вуз другого уровня, и так далее, и так далее. С устной частью, да, с устной частью? А если я не сдаю? Нет, а такого нету. 22. Нету. Значит, 22 – это минимальный балл за весь экзамен. А ваше дело, сдаете вы устную часть, или вы наберете 22 без устной части. Все, вы прошли. Вы прошли, да, да. Значит, я должна еще в связи с этим очень хорошим вопросом, я должна еще сказать такую вещь, что сейчас у нас висит проект спецификации, на нем написано проект спецификации письменной части. И висит демо письменной части, и отдельно висит демо устной части. Потому что когда мы их готовили в июле месяце и первой половине августа, решение не было принято еще. Было еще непонятно, что будет вот с баллами, что как будет считаться, войдет, не войдет. Сейчас как раз вот я должна вернуться и переделывать спецификацию, которая будет уже общая спецификация на весь экзамен. 100 баллов по 20 баллов на каждый из 5 разделов. Устная часть – один из разделов.
Но там будет сказано, что вот устная часть дается по желанию ребенка. Это означает какие-то уменьшения количества вопросов? Нет, количество вопросов нигде не уменьшается. Нет, письменная, значит, посмотрите, письменная часть. Да, я поняла вопрос, я сейчас скажу, это правильно, напомните мне, потому что я все про устную, а два слова про письменную надо сказать. Значит, в письменной части... У нас за письменную часть 80 баллов максимум, по 20 баллов за раздел, все остается на своих местах. 25% по 20%. Только стало 20%, потому что у нас стало 5 частей теперь. Да. Но да, и теперь у нас с вами, мы вернулись, у нас была такая ситуация в стадии эксперимента, когда у нас так называемый сырой балл, равен тестовому итоговому баллу. У нас 100 и 100, то у нас с вами было 80, и мы их на 100 пересчитывали. А теперь у нас 100 и 100, и родителям вообще уже никаких вопросов, все понятно, все прозрачно, хотя тестологически это не совсем корректно, будем так говорить, но зато понятно народу. А это вот считается у нас сейчас, что это очень важно. Да. Да. А сдавать устную часть, они будут отдельно? Да, да. Устная часть дается в отдельный день, и более того, это дни даже не подряд, они разведены. Вот сейчас, наверное, вы найдете на сайте Рособорнадзора проект расписания, но, может быть, даже его пока не смотреть, пусть утвердят, тогда уже посмотрите, чтобы все уложилось, не было там разночтений в конечном итоге. Вот. А так, это самое, это отдельные дни, это ППЭ, которые должны быть оборудованы вот особым образом, значит, либо это школа с лингофонными классами, и тогда, если это лингофонный класс, то там есть перегородки, там есть гарнитура, понятно. Там, где нету лингофонных классов, то это просто в аудитории 4 компьютера или 4 ноутбука по углам, обязательно с гарнитурой, звукопонижающие наушники, вот, чтобы не было слышно других, и микрофон. Не как у нас было на апробации, микрофон на столе часто был, и запись была не очень хорошая. Обязательно это вот сейчас все прописывается, технические требования. Это, конечно, для регионов будет еще одна такая организационно-техническая проблема. Но, коллеги, вот не уйти, понимаете? Либо раз не хватает других ресурсов, значит, надо техникой как-то помогать. И ребенку предъявляются задания на экране компьютера. Все идет с компьютера, все время... ответа и подготовки идет запись. Когда заканчивается это время, а время это 15 минут, потому что у нас 6 минут, 4 задания по 1,5 минутки, подготовка, он знакомится, обдумывает. Потом у нас 7 минут, собственно, ответ. 6 и 7, 13, ну и 2 минуты на то, на другое, что называется. Знаете, вот 15 минут мы считаем для себя ответ. Ребенок может и переслушать свой ответ, прослушать, или вот на, так сказать, жаргоне рабочем называется переслушать. Если что-то не слышно, не записалось, он подзывает организатора, и организатор вызывает члена ГЭК. Если действительно там записи не было, то в резервный день разрешают пересдать. А если запись была и реально слышно, но ребенку не нравится, что он 5 раз артикль неправильно использовал, да, то тут уже ничего сделать нельзя. Вы понимаете. Вот это, так сказать, что касается оборудования и всей части такой, как бы, технической. Еще, пожалуйста, вопросы, потому что я, в общем, все рассказала, да, я могу уйти в какие-то большие подробности, но, наверное, важнее ответить на вопросы. Значит, скажу два слова о пособиях, скажу. Значит, пособие по подготовке к ЕГЭ 2015 года вообще выходит сейчас с задержкой, потому что очень долго не утверждались документы. Вот спецификация, демо-версия очень долго не утверждались. А пока проекты
хотя бы не появились. Понимаете, мы же не можем, издательства не выпускают. Значит, в связи с этим, да, появится вот-вот, два пособия уже появились. В издательстве «Интеллект-центр» вышли, только смотрите на авторов, потому что там есть книжки не серьезные, а есть серьезные. Значит, там, где написано «Фиби», есть плашечка. Хоть Фиби там на сайте написал, что Фиби ничего не рекомендует, ни за что не отвечает. Там есть специальное для родителей, для учителей. Но все-таки, если есть плашечка Фиби, значит, это прошедшая экспертизу, это прочитанные носители, это отработанный материал. За все остальное мы ответственности не несем. Потому что есть, уже вышли даже с устной речи ужасные пособия. Значит, «Интеллект-центр», одна книжка называется «Варианты», и там 6 реальных вариантов, но письменной части. А вторая книжка называется «Оптимальный банк заданий». Там 2 автора, вот Марья Валерьевна, которая стоит перед вами, и Екатерина Николаевна Нечаева, наша вот выпускница Айви, да, один из наших айтем-райтеров, молодая такая, очень способная, молодой, очень способный специалист. Вот там есть методические указания, и там есть 2 варианта устной части. Задание для, ну, чтобы отрабатывать что-то, есть задание. И, Леночка, прокрути 2 слайдика, пожалуйста, потому что я предвидела. Так, еще разочек. О, есть. В 2013 году в издательстве Кембриджского университета вышла книга «Exam Success». Она такая ярко-зеленая, она на экране немножечко другая, но как наш студент там, зеленый, по какому учебнику? По зеленому, правда? Вот и я так решила, да. Вот такая зелененькая книжечка «Exam Success», которая сделана нашими специалистами, и вот тоже нашей коллегой, хорошо нам знакомой Людмилой Николаевной Кожевниковой из Самары, да, которая участвовала в этом авторском коллективе. И я выступала как консультант курса, потому что я стараюсь, то есть там, где все-таки сил и времени хватает, я стараюсь обязательно хотя бы вот консультировать или экспертировать, потому что я очень боюсь ситуации, чтобы мы разошлись в пособиях. Понимаете, вот все-таки надо, чтобы как-то в одну струю и понимали требования, и следовали. Конечно, конечно. Особенно, когда это серьезное издательство. Чем хороша эта книга? Здесь есть подготовка к устной части. Она не тик в тик то, что сейчас мы видим на 15-й год. Но на 75% это то, что необходимо. Понимаете? Потому что там есть описание фото, там есть сравнение фото, там есть очень много по фонетике таких tips. И вообще книжка очень хорошая, она специально сделана по нашему экзамену. Там задания все новые, все. И мы надеемся, что как в прошлом году в Макмиллане вышла вот грамматика, да, что в этом году, может быть, пораньше удастся там где-нибудь в феврале, после Нового года, то что же задержалось из-за того, что у нас не было готовых проектов, даже проектов не было готовых, поэтому не успели. Выйдет новая подготовка к ЕГЭ в Макмиллане, и там очень серьезно представлена устная часть с образцами ответов. С образцами ответов. Нет, это новое совершенно, новое вот по нашему, по тому формату, о котором я говорила, где и чтение, и вопросы по картиночке, где все полностью отражено. Еще 2 слова, коллеги, про письменную часть. Я рекомендую все-таки зайти на сайт ФИПИ и посмотреть. И обращаю только ваше внимание, что последний слайд, Леночка, потому что там есть адрес. Значит, посмотрите, newfipi.ru, вот, но, да, new, потому что старый fipi.ru просто, он работает, но на нем висит только открытый банк заданий. Но он не переправляет, да? Он не переправляет, поэтому я вот специально показала, потому что новые документы, домоверсии, спецификации на этом newfipi.ru висят. И второй сайт, коллеги, который я вам дала, про ZTempus.net, это сайт,
на котором вывешено очень хорошее учебное пособие по языковому тестированию. У нас 2 года шел темпусовский проект, в котором участвовало, наверное, 16 или 17 университетов, и наше национальное объединение преподавателей английского языка было одним из участников проекта. И как раз это была подготовка специалистов по языковому тестированию и подготовка курса лекций по языковому тестированию. В открытом доступе лежит книга, в которой есть все. Есть лекции, слайды к лекциям, задания, задания для практикумов и семинаров, что, на мой взгляд, для педагогических вузов ну просто необходимо. Хотя бы как спецкурс, спецсеминар, если в сетку часов не укладывается и нету по вашему плану, по основной программе, то хотя бы как спецкурс, спецсеминар, чтобы вот нам легче дальше было жить и работать, чтобы хоть молодежь уже разобралась на студенческой скамье с азарием языкового тестирования. И да, я очень надеюсь, что мы сделаем какой-то проект, вот только что мы с Джерри разговаривали, что мы сделаем какой-то проект, потому что, коллеги, очень нужны item writers, вот те, кто пишут задания. Вот в этом зале сидят наши герои невидимого фронта, но заданий нужно все больше и больше. Понимаете? И потом, ну, у всех бывают разные жизненные ситуации, что-то, вот кто-то. Должен быть какой-то у нас вот запас пишущих, думающих людей. И, конечно, нужно думать о диссертациях и защищаться в этой области. Да, смотрю на других наших коллег, которым пора, кому кандидатскую, кому докторскую по этому делу защитить. Да, да. Потому что на самом деле вот мало работ в этой области. Область очень развивающаяся, а опереться как бы не на что. Я все рассказала. Громадное вам спасибо. Я готова еще кулуарно пообщаться, у кого какие наболевшие есть вопросы, с удовольствием. Да, просто вспомним былое. Спасибо вам большое за внимание.